Появился посторонний звук или дребезг в выхлопной системе? Заведите машину и осмотрите все соединяющиеся стыки. А вот и виновник неприятного звука. Со временем хомут ослаб, и соединение потеряло свою герметичность. Как следствие, в этом месте началось сечение выхлопных газов и дребезг бьющихся друг об друга деталей. Будем исправлять. Наносим на болты проникающую смазку ВД-40 либо аналоги. Двумя ключами на 13 откручиваем хомут. Когда нижний болт откручен, раздвигаем хомут и проворачиваем его так, чтобы было удобно подобраться к верхнему болту. Второй болт откручиваем до момента, когда хомут можно отвести в сторону. Полностью снимать его не обязательно. Снимаем соединительное кольцо. Осматриваем на повреждение, чтобы оно было целым. Протираем все насухо и обезжириваем. Берем высокотемпературный герметик для выхлопной системы. Обильно наносим на кольцо и посадочные места в трубах. Когда все хорошенько промазали герметиком, вставляем кольцо на место. Выставляем хомут и закручиваем. Все закрутили. Почитайте на своем герметике, какое у него время для полного высыхания. Раньше указанного времени не заводите машину, иначе вся работа будет на смарку. Не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал. Всем легких ремонтов. Ни гвоздя вам, ни жезла.